А сейчас к нам присоединяется Татьяна Колесниченко. Здравствуйте, Танечка. Здравствуйте, здравствуйте. Специалист по пиару. И я уже заявила, значит, мы с вами голосуем, слушаете ли вы сплетни. Сейчас 33% отвечают, что слушают, и они звонят 0800 50 49 01, 0800 50 49 02. Для тех, кто говорит, нет, сплетням вообще бой, и это ни к чему. СМС на короткий номер 2435, и можно у нас на сайте задавать нам вопросы спокойненько, мы будем на них отвечать, если это все будет адекватно. Всем привет, хорошего эфира. Спасибо большое, спасибо. Итак, Танечка, чего нужно избегать для того, чтобы через 10 лет люди о тебе говорили хорошо? Да вот сейчас социальные сети, это очень-очень актуально, да, когда вот мы постим разные фотографии, а потом удивляемся, почему меня считают женщиной легкого поведения. Ну что я без лифчика фотографируюсь? Ну, я думаю, что во всех сферах жизни Танечка, а нужно. давай ты представишься. А, Ты у нас да, специалист по да, пиару, давай да. расскажи. А, Ну, я занимаюсь около 20 лет промоушеном, Мгм. пиаром, Мгм. с тех времен, когда вообще никто еще не знал, что это такое, и приходилось людям, в Мгм. общем-то, объяснять. И все это было такой живой процесс. Все это рождалось. Сейчас это уже как-то так люди, да, Устаканилась, да? ну, как бы это в развитии, в процессе, но люди хотя бы как-то так вообще понимают, что это, с чем его едят. Вот. Также мы занимаемся продакшеном, то есть мы производим видео, Мы это кто? Это моя студия RAR Production. Рар продакшн. Мы занимаемся промоушеном и Мгм. продакшеном, Мгм. и делаем это творчески, с душой, с любовью. Поэтому Можно ли социальными сетями испортить свое реноме? можно испортить свое реноме всем, и в том числе, и в Всем. первую очередь, может быть, и социальными сетями, потому что вот этот момент быстрого коннекта, коммуникации и такой м, кажущейся вседозволенности, Мгм. а, и такой широты самовыражения, он, конечно, обманчив. Потому что, вы знаете, сейчас надо понимать, что те возможности, которые нам дают действительно очень широкую коммуникацию и продвигают наш бизнес, нашу дружбу, общение и так далее, то есть это очень это прогресс, А да? настоящая ли это дружба или это иллюзия часто? Нет, ну, например, поддерживать даже отношения даже с людьми, которыми вы там знакомы, дружите там много лет, но все равно это быстрый коннект, да? Есть вторая, конечно, медаль, то есть вторая сторона этой медали, и надо понимать, что, в принципе, все, что вы выставляете не только в соцсети, а вообще в интернет, все, что попадает, это, по сути, навечно. И остается там навсегда. О том, Да. что можно выставлять, что нельзя, мы поговорим с Татьяной сразу после того, как вернемся. Сначала будет реклама, а потом новости, а потом мы всецело ваши. И житейские истории с Анной Солнцевой вернулись на волны радио Вести. Мы сегодня с Татьяной Колесниченко, специалисту по пиару, говорим о том, как сохранить свое имя значимым, чтобы через 10 и через 20 лет люди хотели с вами разговаривать, что нужно делать и чего не нужно делать в том числе. Танечка, еще раз здравствуйте. Так, а я не включила твой телефон. Микрофон. Все, теперь все Здравствуйте хорошо, да, еще раз, есть. да. Да. Напоминаю, что мы голосуем, слушаете ли вы сплетни 0800 50 49 01 для тех, кто говорит «да, слушаю», 0800 50 49 02 для тех, кто говорит «нет, ни за что, никогда». 2435 это номер короткий, на который можно отправить свои смс, и у нас на сайте тоже можно написать сообщение. Влад Океан нам пишет. А вам не кажется, что сплетни присущи женщинам? Для мужчин это табу. Я имею в виду идеальных женщин и идеальных мужчин, чего в природе не бывает. Вот так вот. Это Табуированная тема для мужчин, понимаешь, оказывается, не сплетничают. А откуда ж вы тогда знаете, с кем ваш друг спит-то? И говорят, что мужчины в этом вопросе вообще очень-очень открыты друг с другом. Бахвалятся. ну, да, есть и такое Тань, ближе, пожалуйста, к мнение, маме. мнения разные, и кто-то говорит, что мужчины настолько любят лесть и сплетни, что женщины как бы рядом не стояли, а кто-то, видите, говорит, как человек, который написал вам на А сайт. может, это настоящий мужчина? Он не сплетничает. Вообще не понимаю, что значит настоящий мужчина. Настоящее дерево, настоящий мужчина, настоящий Слушай, компьютер. скажи мне, пожалуйста, а вот можно так грамотно запустить о себе сплетню, чтобы повысился твой рейтинг? Понимаете, В пиаре это делается? возможно. Дело в том, что я хочу просто сразу обозначить Мгм. свою позицию и вообще, как я работаю. И работают мои коллеги многие, которые, кстати, давно на рынке. И вот у вас был вопрос, как сделать так, чтобы 10 лет, 20 лет сохранить репутацию, да? Очень просто.
звучит очень просто: быть порядочным. Что это значит? Это банально, но это правильно. Знаете, как есть честь купца, да? Вот раньше ж не было контрактов, не подписывали контракты, в том числе вот у нас на Контрактовой площади, да, когда Не были большие. подписывали контракты на Да, контрактовой это да, площади. то есть письменных не было договоренностей. Мгм. Люди встречались с разных стран, они договаривались и делали свои м, там покупки, свою торговлю и так далее. Если один кто-то, так сказать, не исполнял своих обязательств, второй раз ему просто не доверяли. Поэтому быть честным было выгодно. Понимаете? Здесь то же самое. Допустим, специфика одно из направлений деятельности, да, промоушена — это организация ивентов или соорганизация и приглашение прессы и вип-гостей, да. То есть, когда, нужно, определенное мероприятие распиарить, соответственно, как его пиарить, да, с помощью прессы. Очень долгое время, в принципе, и сейчас этот принцип сохраняется, но очень долгое время, м, это был вообще основной такой ресурс, потому что не было интернета, и это была такая кропотливая, работа, которая основывалась на связях. А проще было работать без интернета? Сложный вопрос. Там были свои плюсы и своя, скажем так, простота. Здесь свои. То есть, ушли одни возможности, появились другие. Мгм. Главное, как умеешь ли ты этим пользоваться. И вот, А например. нельзя сказать, что остались эти возможности, Нет, новые нет, нет, появились? нет. Жизнь течет, меняется. То есть, если раньше, например, был больше глянец, лайфстайл, журналы, да, афиши, «Ватсон» и так далее, и был телек, то есть Мгм. а-ля «Светские хроники», то есть были И еще смотрели их телевизор. смотрели, и были прямые эфиры утренние, развлекательные, как на Новом канале, «Подъем» и так далее. Сейчас этого практически нет, но зато появился интернет и Мгм. огромные возможности интернета. Ну и мусора много. Ну, это всегда было. Ну, Мгм. Слушай, вот может быть, даже сейчас больше. интересно, в чем успех пиара? Первый вопрос. Как раскрутиться таланту, не имея денег? Сейчас я отвечу. Спасибо большое за вопросы. Хочу закончить мысль по поводу порядочности, по поводу того, как сохранить имя. Например, когда делается ивент, да, делается, и нужно пригласить прессу и вип-гостей, то они идут друг на друга. То есть випы — это известные личности, они идут, потому что есть пресса, Мгм. а пресса идет, потому что есть випы, потому что им нужно кого-то А кто снимать, да. определяет, вип ты или не вип? Пиарщик? Общественность. Нет, нет, конечно, общественность. Кто интересен публике? Кого они хотят слушать, видеть и так далее. И вот, допустим, в пиаре очень важно, то есть вот, например, у меня, да, действительно, бренд Татьяна Колесниченко, он давно уже работает, потому что пресса знает, что если я отвечаю за события, если я говорю, что в этом событии будет и кто будет на этом событии, Мгм. то действительно это есть то, что озвучено, а не совершенно другое, как это бывает. То же самое и знаменитости. Если как бы заявлен определенный круг прессы и определенная вообще сама сущность мероприятия, то будет именно то, что заявлено. И вот такие вот шаги, они сохраняют твою репутацию. Плюс, по поводу, я прошу прощения, напомните, вопросы, которые прозвучали. Так, в чем успех пиара? Как раскрутиться таланту, не имея денег? Еще, Анна и Татьяна прекрасно выглядите. Это часть Спасибо пиара? большое. Или вы Конечно. просыпаетесь в макияже при параде? Да, мы так спим на каблуках, только так, стоя. Спасибо за Насколько теплые внешний слова. вид помогает в пиаре или вредит? В чем успех пиара, да, по-моему, Мгм. первый вопрос. То есть, что такое пиар вообще? Вообще пиар — это public То есть relations, такой да. То есть, успех, да. да? Тоже, да, кстати, это риторический вопрос, философский. Но вообще изначально наше понимание пиара, оно не совсем отвечает, собственно, формулировке, потому что public relations — это связь с общественностью. То есть это только часть того понимания, чего мы вообще вкладываем в пиар. Для нас пиар — это все-таки промоушен. То есть это значит заниматься промоушен, то есть продвижением чего-то или кого-то, то есть делать кого-то известным. И, я вам отвечу так. Есть старый анекдот. Чем отличается полевая мышь от Микки Мауса? Пиаром. Да. Вот я так не работаю. То есть действительно, часть людей, которые То есть Микки Маус это не твое? не Или совсем, мышь это не не твое? совсем, сейчас расскажу. Дело в том, что, часть пиарщиков, Мгм. продюсеров и так далее, ну, в общем, те, кто работают с промоушеном, они зарабатывают очень хорошие деньги, работая по такому принципу. Потому что все равно, По кто какому? кого ты пиаришь, все равно это может быть серый, то есть человек непримечательный, Мгм. но у него есть деньги и возможности, да. И, берутся деньги, и делается, и он становится знаменитым.
В чем минус такого пиара? Можно я тебя перебью? Я помню одно, вот мне нравится творчество Алсу. М. Ну, правда, я считаю ее вот талантливой, несмотря на ее происхождение. И я помню одно из первых ее интервью, когда молодая журналистка такая вся, понимаешь, обиженная из низов, говорит, ну вот, и как же с деньгами вашего отца, каждый же может стать звездой. И Алсу такая, вот она действительно интеллигентная девочка такая, и знаешь, она была шокирована, говорит, как же, а талант? А для вот ее визави даже слово талант даже не стояло вообще. То есть вот деньги есть, и значит, это автоматически делает тебя знаменитой. Ну, мне кажется, что в случае с Алсу это просто элементарная зависть, но Мгм. если говорить вообще в принципе, то Ну, такая действительно же идея многие... есть, если есть деньги, значит, Да, есть и известность. это правда. Но есть один маленький минус, который пиарщики не озвучивают клиентам. Ну-ка. Это то, что эта известность за деньги, она бывает короткой. То есть ты можешь купить обложки, эфиры и так далее, там ролики пустить, клипы свои на музыкальный канал за бешеные деньги. И их Но даже если ты возьмут. их возьмут, ну, да, их возьмут, и сделать концерты, и сделать туры, ну, в общем. Но действительно, любовь не купишь. То есть, если зрителю ты не нравишься, то есть ты можешь навязать Мгм. некую, ну, скажем так, восприятие себя, можешь. То есть, если это будет долго, большие вливания и все-таки грамотный продюсер. Потому что только продюсер может действительно понять и почувствовать, что нужно публике, что вытянуть из этого человека, даже вот такого, ну, может быть, завалящего артиста, ну, к примеру, но все-таки, если у него есть какие-то способности. Потому что без этого, ну, И вот, потом бьется в одну точку, вот эксплуатируется именно это качество, которое, ну, people хавает. вы понимаете, по-разному. Еще раз Мгм. говорю, что я, в принципе, так не работаю, потому что у меня другой стиль работы. Отталкивается он от моего мироощущения, мировоззрения. То есть я поддерживаю людей и бренды, которые, ам, ну, это будет звучать пафосно, но все-таки они несут что-то доброе, хорошее миру. То есть талантливый человек или действительно хороший бренд. Конечно, это мое субъективное мнение. Не, ну, я собираю информацию, анализирую. Оно может быть Это, знаешь, в ошибочным. психологии называется словом экология. То, Ну что да, экологично для да, меня, за что да, мне не да, будет стыдно, абсолютно правильно? верно, да. И Мгм. это для меня это комфортно. Я могу ошибаться, ну, как я человек, я могу ошибаться, естественно, и бывает такое. Но, понимаете, вот у меня был случай, могу рассказать, я не буду называть имен, но один мужчина, скажем так, бизнесмен, достаточно, кстати, известный, он Подумал, что захотел, он чтобы... певец. Нет, он Нет? захотел свою жену, она начала уже какую-то карьеру, он что-то в нее вложил, снял даже какой-то клип или даже два, ну, это было лет какое-то время назад. Он хотел ее раскрутить, да, то есть чтобы она стала известной, очень известной, вот мегастар, да, суперстар. Он платил очень хорошие деньги, а я ему делала другое совершенно там ряд ивентов, то есть не Мгм. связанное вообще с его женой и с артистической деятельностью его супруги. И он попросил меня заняться. Я даже в начале нашего сотрудничества, я ему говорю, слушай, ну вряд ли, вот честно, вот вряд ли что-то Мгм. получится. А Он о говорит, том, ну, как закончилась эта история, мы узнаем сразу после того, как вернемся с короткого промо. А мы возвращаемся к программе «Я Анна Солнцева», ваш личный психолог, и наша программа называется «Житейские истории с Анной Солнцевой». В гостях у меня Татьяна Колесниченко, и мы говорим о том, как вести себя таким образом, чтобы и через 20 лет с вами люди хотели здороваться на улицах и хотели это делать за руку, и кланялись при этом, не стесняясь, что с этим человеком я был знаком 20 лет назад. Татьяна начала интересную историю до того, как мы ушли на промо. Танечка, продолжайте, пожалуйста. да, вот, то есть бизнесмен хотел, чтобы его жена была известной певицей, Мгм. и Обратился к тебе? да, обратился ко мне, платил хорошие деньги. Я согласилась, не видя в ней особого потенциала, после его уговоров согласилась поработать. Вот, и после месяца работы я к нему пришла и сказала, слушай, нет. То есть мы ее повозили по А фестивалям. почему нет? Сейчас скажу, она выступала на площадках с очень известными артистами там, Украины, России и так Мгм. далее. Потому что это не шутка, что должен быть талант или хотя бы способность и харизма. Я объясню, почему нет. Потому что ее не видно было на сцене. Она настолько м, не обаятельная, просто сам по себе человек такой, не энергетичная, Мгм. что бы ты ни сделал, какой бы репертуар ты ни давал, как бы ты ни наряжал и какие бы ты ноу-хау там не предлагал, сам человек не вытягивает. Он, ну, не может он этого. Это не его. Она сама причем это понимала. Потом, когда мне муж говорит, да, но я вот прошу, чтобы она гостям улыбнулась.
она таких холодных кровей, она там, по-моему, прибалтийская Мгм. барышня. Я говорю, слушай, ну ты же сам это понимаешь. Ну вот, ну ему хотелось, да, не будем уточнять почему, но как бы хотелось. Ну, хотелось И вот, статусно, жену да, певицу, может, у него такая сексуальная фантазия была. вот, да, вот это Мгм. вот ближе С к этому, скажем плюсозвездой. прямо, да, угадали совершенно. Ну, психологом же разговариваю. Вообще пальцем в небо, ну ладно. Но, тем не менее, я просто к чему говорю, что когда я увидела эту ситуацию, я подошла к нему, Мгм. честно сказала. Скажем так, не все бы так поступили. То есть некоторые бы продолжали бы полгода или год Доить получать его, очень, да? да, хорошие деньги, и потом бы сказать, слушай, ну, сори, ну, как бы ты хотел, мы поработали. То есть, ну, у меня так, это, я вам честно скажу, что просто я так воспринимаю жизнь. Там не хорошо, не плохо, Ты знаешь, что ты просто вот сейчас описал на самом деле? Схему работы предвыборных штабов. Вот она абсолютно сейчас верно. начинается время предвыборного, да, когда каждый, собственно, кандидат, ну, кто не отдает себе отчет, что он, как это называется, технический, да, Мгм. кандидат, что потом для Мгм. слива, а вот входит там в первую десятку. Есть обязательно политтехнолог, у него есть еще такой специалист, типа психолог, и они внушают ему, что да, конечно, только вы, только вы. И человек там через неделю он уже начинает верить. Ты, ну, смотришь на него, вроде адекватный человек был неделю назад. А вот благодаря работе с ним он начал верить, что он вообще будет президентом Ой, всей, да. ну не знаю, всей галактики. Что происходит потом? Ну, то есть деньги выливаются, да, все их осваивают, песни продолжают ему петь. Где-то недели за 5 до времени Че начинается другая работа в обратную сторону. А зачем вам это надо? Вы же такой классный. Посмотрите, как вас любят. К вам люди и так идут. Там Христос вообще не имел никакого такого звания президента. Зачем вам это надо? И точно так же работа происходит назад, и человек к моменту выборов уже, в общем, думает, зачем действительно? Боже, слава богу, что мне там не хватило голосов. То есть, да, абсолютно. Ну, поэтому я не работаю с политикой. Во всяком Мгм. случае, пока что не работала, приглашали не раз, потому что вот, да, Технологии есть технологии, они да, не хотелось неизменные. бы. Если я и Мгм. буду работать, может быть, я ни от чего не зарекаюсь, то минуя Танечка, такие технологии. как раскрутиться таланту, не имея денег? Вот один из вопросов. Смотрите, сейчас, Очень кстати, интересный гость тебе пишет. спасибо большое, спасибо, очень Мгм. приятно. На самом деле, вот как раз интернет дает эти огромные возможности и технический прогресс. То есть, например, если раньше вам нужно было вбросить ну, десятки тысяч долларов на клип, то есть и обязательно разместить его на телеканалах, потому что не было где смотреть. То есть сам клип, я вам скажу, что к 9 году, к кризису 9 года, да, клип стоил в среднем от 50 до 100 тысяч долларов. Только Ого, производство, ну, цены. у ведущих клипмейкеров, да, Мгм. украинских, ну, и которые работали на Украину, на России, работали суперстар. Плюс трансляция. Ну, то есть это большие деньги. Сейчас вы можете снять клип. Недавно, кстати, вот английский режиссер снимал клип в нашем украинском доме. Мгм. Как-то вот такая связь. И этот клип сейчас номинируется на премию в интернете, вот конкурса, который много лет идет, да, по Мгм. клипмейкерству. В принципе, он недорогостоящий. Там прикольная идея, там из серии политики европейские дерутся, там, ну, оно прикольно снято. К чему я говорю? Что Это есть свежая вещи, идея? ну, не очень связано, сделано прикольно, потому что на, Качественная работа или что? В чем на тему успех? сьогодення, потому что Мгм. сейчас там момент там Евросоюз и вообще, что сейчас происходит в мире, понимаете, вот таких вот нюансов в тему. То есть он реально в тему сделан, прикольно, смешно, и какой-то такой синтез. Я вот Такой думаю, в же, чем успех, может быть, с психологической точки зрения этого клипа. Наверное, подглядывание в замочную скважину, вот за сильными мира сего. не- Я думаю, что любого президента, если снять за занятием этим и выложить это, ну, ну, даже понятно. какую-то, то зайдут все, кому не лень, и расскажут всем, и в это будут миллиардные какие-то просмотры. Ну да, но это ж фол, ну как Мгм. бы понятно, но есть люди, которые смотрят операции, кровищу, то есть Мгм. трэш такой, то есть я не знаю, что у них с психикой, но есть такое. Поэтому, если вы можете, если у вас есть оригинальная идея, и вы можете что-то сделать, даже иногда на телефон снимают какие-то штуки, но сейчас вы можете видеть клипы в интернете, 40 миллионов просмотров. Мгм. То Ну и есть зачем им пиарщик? был вопрос такой, как можно без денег Мгм. стать знаменитым, да? Вот я говорю, что сейчас, в принципе, не бойтесь воплощать свои креативные идеи. Причем, ну, надо тут момент такой, что такое креатив и что такое не креатив.
В каком плане? Что Насколько сфоткать свежо? себя там с ракурса там какого-то опасного, я не знаю, какую-то часть тела, ну, скажем так, это не совсем креатив. Или, вернее, совсем не креатив. Ну, понятно, о чем я говорю. То есть, в принципе, надо пробовать. То есть масштабы интернета и доступ к всемирной аудитории дают огромные возможности, которые просто раньше их не было, и соцсети в том числе. Поэтому хотите самовыразиться, пожалуйста, делайте, снимайте, выкладывайте, ну, смотрите, мониторьте, думайте. Плюс есть еще аматорские движения, вот, например, тоже, где можно отточить свои навыки. Отлично, пиарщика работа здесь где? Нет, я отвечаю на этот вопрос, как Ты без уж денег стать. Нет, если у вас нет Только в денег, интернете? ну, для начала в Для начала. интернете, потому что Мгм. я же говорю второй вот момент. Участие в разных акциях, потому что есть акции, вот, например, сейчас вот пример. Вот я поддерживаю всеукраинский фестиваль аматорского театра. Мгм. День театра называется. 42 театра со всей Украины буквально за 20 дней подала заявки. То есть это громадное количество. Он будет на 4 сценах проходить в Киеве, в Молодом театре, в ТЮЗе детских, потому что много спектаклей, и в Золотых воротах театре. Так, о чем я говорю? Что есть в Европе это вообще колоссальное движение. То есть в более миллиона театров зарегистрировано в Европейской ассоциации в 80 странах. То есть к чему я говорю? Что есть движения аматорские, Танечка, у нас 5 минут социальные, осталось. которые могут помочь реализоваться и отточить мастерство, и, возможно, Мгм. потом продумать какие-то шаги к известности, к успеху. Но пиарщик, тут вы сами себе пиарщик. Все-таки Хорошо, нужны а на каком возможности. этапе нужен пиарщик? На том этапе, когда человек понимает, что он хочет сделать и сколько он готов на это потратить. То есть, Мгм. когда он осознает, что ему нужен промоушен. И это может быть точечно, это может быть какой-то ивент, какое-то мероприятие. То есть просто вот так складывается бизнес, что нужно сделать какое-то мероприятие и его пропиарить, да, с помощью этого Окей, ты мероприятия. можешь сделать человека известным за один день? Можно, но я этим не занимаюсь. Это фол. Почему? Это фол. Вот это то, что вы говорили, отснять Мгм. что-то. То есть это, вы понимаете, законы диалектики, они действуют везде. Количество переходит в качество. Безусловно, Поэтому согласна. тут по-другому нельзя. Это труд, это большой труд. И еще, опять же, вот к моменту, как можно, что нужно делать, чтобы быть через 10-20 лет, чтобы твое имя было чистым и уважаемым, конечно же, нужен профессионализм. Потому что Мгм. если нет его, то что бы ты ни делал, оно обрушится. То есть порядочность и профессионализм. Тут есть к тебе вопрос с подковыркой. Такой, вам не кажется, что мир социальный и бизнесовый стал более женским? Можно договориться о сделке, ударить по рукам, а потом отказаться. Ну, мне очень жаль, Влад, что вы с таким столкнулись. Прийти на встречу на полчаса позже, а ваш приход с опозданием не был частью пиар. Нет, Знаете, это не было частью пиар. У нас перекрыт Крещатик, да, к и, ну, мы сожалению. попали в такое положение. Ну, ничего, Татьяна добралась до нас все-таки и делится с вами очень ценными знаниями. Да, я прошу прощения, просто, как обычно, у нас делали умно, в пятницу вечером перегородили центр города. Я действительно дико извиняюсь. Мгм. Смысл Насколько внешний вид помогает в пиаре? Давай и будем заканчивать. Или а, вредит? Здесь что? помогает, конечно. Это одна из движущих сил Ты должен обязательно. быть узнаваемым или ты должен быть новым там, или как? Насколько вот чувство стиля твое важно Ты должен или не важно? понравиться. Ты должен Понравится. понравиться. То есть такой сладкой конфетой быть. Нет, нет, Нет? нет, нет, очень по-разному люди нравятся. То есть должна быть аудитория, которая тебя воспримет, которой ты нужен в Мгм. данный момент. То есть это часть такого вообще огромного ментального процесса общего, общественного. Поэтому вот в частности и пиарщики, и продюсеры, ну, я и продюсер, и пиарщик, то есть Мгм. в принципе они чувствуют это. Ну, есть такая данность. Что нужно? Тань, а как ты справляешься с той ответственностью, которая вот на тебя возлагается там артистами или тем, кто обращается? Ведь они, ну, жизнь свою дают тебе в руки, понимаешь, говорят, вот скажи, как высоко мне прыгать, и я буду так прыгать. И ты должна в голове просчитать, насколько высоко прыгать должен человек. Отталкиваешься от человека. Мгм. Это очень важно, потому что действительно он не может прыгнуть выше головы. Поэтому я глубоко изучаю психологию человека, ну, Мгм. насколько смогу, да, насколько он сам пустит. То есть вначале нужно изучить, с кем ты работаешь. Очень мягко, очень тактично, и чтобы человек тебе открылся. И это как у врача, это никуда не уходит. Ну, такая этика профессиональная. Тогда можно понимать и предлагать ему те моменты, которые действительно он, ну, осилит, или ему будет возможно, ему надо, чтобы ему было в кайф это делать, иначе толку не будет.
Ну, а кто сказал вообще, что вся работа должна быть в кайф? Согласись, имея даже любимую работу, твою или мою, мы делаем столько вещей, которые нужно сделать. Встать, взять себя за шиворот и сказать: встань и иди, делай. Абсолютно верно. И такие вещи есть, и надо это объяснять, и мы объясняем. Мгм. Но, опять же, чем приятнее будут какие-то, ну, скажем так, да, то есть чем проще, чем приятнее будут какие-то процессы для человека, то есть какие-то вот моменты, тем больше можно сделать, и тем проще это будет. Поэтому момент коммуникации и предложения, то есть одну и ту же вещь можно сделать по-разному. И моя Мгм. задача сделать так, чтобы из этих вещей выбрать наиболее приемлемую для партнера, для заказчика вещь, чтобы ему было проще это сделать. Тогда таких вещей можно сделать больше и быстрее достигнуть Мгм. результата. С нами сегодня была Татьяна Колесниченко. Она начала говорить об очень важных и полезных для нас с вами вещах. И, в общем, можно резюмировать. Она здесь единогласно, помните, у нас была врач-нейробиолог, которая вот точно дословно сказала то же самое. Количество обязательно переходит в качество. Это касается и лечения, и способа жизни, когда возникает болезнь или возникает здоровье, и известности, как оказывается. Понимайте здесь и сейчас, что вы делаете. Я вам обещаю, что мы Татьяну еще раз пригласим, допросим более подробно, потому что тема очень глубокая, очень интересная. Я думаю, животрепещущая для каждого очень важно, потому что всем хочется, чтобы через 20 лет не плевали нам вслед, а смотрели с уважением, что да, 20 лет назад эта женщина, вот она была и до сих пор остается. Это же так важно. Обнимайте тех, кто рядом с вами, цените каждую минуту, прожитую с любимыми людьми рядом. Благодарим Татьяну Колесниченко. Спасибо большое. Завтра мы встретимся в это же время, в этой же студии.